Чё? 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 Ты шо? Ну. Mm. Чё вы там говорите? Интересно. А тебе, тебе все надо знать, да? Все, все, на, все на свете нужно знать. Да? No. Да? Yeah. No. yeah? yeah. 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 Нихуя говоришь, что там. Где что? родился Тарас Григорьевич Шевченко? В в 1814 году, 9 марта. Государство государство Российской империи. таки да. Да? У крепостных, правильно? У крепостных. Русских. Чего? <laughs> русских крепостных, Каких еще русских? Знаешь, где а находится а Соломоленцы? А Знаешь, а где, а где находишься? Тараса Григорьевича Шевченко русские крепостные матери да. матери из Прикарпатья, отец местный из Черкасской области все украинцы вас по вас попаяло. альтернативная история на России полным ходом развивается если у вас претензии к Шевченко зайди в большую российскую энциклопедию почитай кто такой Тарас Шевченко Тарас Шевченко украинский поэт если ты не понимаешь нормального языка, зайди к своим академикам и по почти хоть одну, хоть одну статью хотя бы, Они а не свою необразованность. Если тебе интересно, как называли себя местные жители, открой пантовый Кулеша 1857 года, записки о Южной Руси, и там он спрашивал, собственно, у местных жителей, как они себя идентифицировали. Они себя идентифицировали, как украинцы. Если тебе недостаточно Кулеша, зайди к Павлу Чубинскому, он тебе тоже расскажет, что местные жители называют себя украинцами. Если тебе этого недостаточно. Зайди еще, пан твоему на кулеша, открою его повесть об украинском народе. Там будет также тебе рассказано четко, что есть украинцы, украинский народ и так дальше. Если тебя это не устроит, можешь открыть еще кучу писем етману еще 17 века. Там ты можешь найти кучу упоминаний об украинцах, об украинском князе, об украинском государстве и тому подобного. Для объединения целого украинского народа, а не Гетьман, а не войско Запорожье не могут скинуть свои прапори и заявить про свою покору. Чи не варто было без нас говорить про нас? Треба понимать, что розкол в Украинской Республике, про який сейчас говорим, Буду Если тебе это не устроит, то ты можешь, естественно, еще дальше зайти, даже в манифесте Екатерины II представляешь императрицы твоей Всероссийской, Российской империи. Но в своем манифесте четыре раза вроде как упоминается «Украинец по нации». Как записать казацких мятежников? В народе их зовут украинцами, но мы запишем малороссами. Если тобі цього недостатньо, зайди в архів Польщі, Там будет українець по нації в приві в 1660 году. Переставляєш задовго до того, як появилась руськія к нація, хоча непонятно, понятно, ні до сих пор не появились. Як пан назива, дорогі пані? І пан походзи? Ян Дік, українець з київського воєводства. Если тебе это не устроит, тогда я тебе рекомендую еще зайти в äh, дофридриха Христиана Вебера, там в 1716 году он также упоминает украинцев. 1716. Polen, Украина и Недостаточно. Зайди в Фили... до Филиппа Йогана Таборта в 1730 году, он также это упоминает. Если недостаточно. Зайди в 1747 год Ансельма Десинга и его работу о усилиях историка. Там просто куча упоминаний Украины и украинцев. Если тебе этого недостаточно, зайди в Никола Габриэля Леклерка 1764 -го. Также будет то же самое. 1769 года издание «Мюнхен Тайтунг тебе покажет, что не Великом знали про украинцев в 18 веке. Также и Самуил Георг Милин, который работает в Российской империи, в 1771 году в своей работе прекрасно знал об Украинцах. В 1778 году вышло издание «Топографічне описания Харьковской губернии, что примечательно, там. кучи десятки упоминаний украинцев, украинских дворян, украинских хлебопашцев и тому подобного. Даже их история и рассказывается, что в прошлом они назывались русинами, в отличие от великороссиян, которые назывались москови и московитами. Если тебе это не устроит, зайди к Антону Придриху Бюрженку 1787 года. Там также будет интересный момент, который тебе неудобен. В 1787 году в том же Хаммерахус также же випускає в роботі упомінання у тих самих непонятних для росіян українцях. Де же були вони? Ернест Людвиг Посель також про це не забував. Более того, он писав про них даже целую историю и говорил, что украинцы сами себе могли избирать князя, которого в народе у них называли гетьманом. Як цар в своїй землі цар, так, гетьман в своїм краю князь або король. Він свій край шаблею здобув і з ярма визволив час виправити помилки Хмельницького і вигнати московитів з нашої землі. Я гетьман Виговський, зроблю це під колотопом. Вільгема Хвільгем Христіан Хайбер тисячу 1796 році, Твоєму удивленню знав про українців. Также в 1700 же, тому же году, 96-м, Йоганн Христиан Енгель, писал также историю целую про украинцев и говорил, что украинцы и украинские казаки были непокоренным народом между Европой и Азией. Это цивилизация, которая ступорила все эти орды. Но потом Российская империя захватила и уничтожила их независимость. И поэтому сейчас они попали под оккупацию вот этих которые нам и на много и намного дают от э, украинцев. Ян Потоцький в 1796 году даже выделил народы отдельные по часу. Він перечисляв, що перші вікароси по численности, числості міду славянские, с первой страницы, потом уже идут сразу же украинцы, поляки и другие славянские народы. Обесні існі народи слов'янські обіймують вілкорусу, українців, поляків, чесув, сербів, словенців, хорватів і країн. В 831 году ні Украинский писатель, и который был в Российской империи, Николай Васильевич Гоголь, также в своих работах «Вечера на хуторе» близ Близдиканке также упоминал украинский народ себе спокойно, он знал про него. И также он, и когда был в санатории в 1845 году, он обозначал, что он именно украинец, а не какой-то великорост. Срезневский, ваш известный такой профессор, то есть из моего если вы помните, он упоминал и, украинцы, и украинский народ, и украинский язык, что э, в экзотном именуется в Российской империи как малороссийский вот это все он знал и говорил что это один из лучших языков также он упоминал что у укра, украинцев и украинок очень прекрасные песни у них очень прекрасные украинские сказки поэмы и тому подобное если не, недостаточно можете посмотреть 1802 год Василия Каразина «Взгляд на украинскую старину» так и называется его работа. Там также украинцы спокойно себе, все про них знают. И если вам вы начали с Тараса Шевченко, так Тарас Шевченко в своей работе Точні грав'я Дарії Чігеріє он собі покспокійно піше український народ, Богдан Хмініцький тоні ще історичну гравюру рисує, относиться к тисячу шестсот сорок дев'ятому Хмельницький радить канал Морозенко та нагадує репостити відоси і ставити лайкоси на відоси. Якраз такі там упоминає москов, московського царя, український народ. и м, этот, ну, короче, и все, и все, и все остальное. То есть, получается противоспоставление. В Тараса Шевченко самое интересное, что ни в одном произведении вы не найдете какого-то тожествения русских, там еще что-то украинцев, как одно и то же. У него во всех произведениях будет то, что разные абсолютно вещи Московия и Русь или Украина. Это абсолютно важные, разные вещи. Вот, ну, как бы... Также он много раз упоминал Украину, это даже не оспаривается. Вот. И про это, про это, как бы можно спокойно в его произведениях все, все найти. Также можете посмотреть еще Петра Акуновича Минюкова. Там он как бы упоминает еще в своей работе, блин, в своей работе он упоминает тоже про то, что малороссийский язык, господствующий в Украине, есть народный язык южной губерний России. Вот. Также он упоминает песни украинцев, как э, произведение искусства. Вот, его работа называется, если быть точным, «Чтение императорского общества истории древних российских» при Московском университете. Дальше, также можете посмотреть «Украинскую жизнь» в 1912 году. И там вы тоже все, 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 ну, как бы, и так понятно, с самой обложки, про что идет речь. В 1916 году вышла одна из больших работ российских историков в том числе с, с, со, соавторство. и там ну, украинский народ, его, его прошлым и настоящим называется работа, там как бы все сказано уже. Там будет все сотни страниц полностью про то, как развивался этот народ, например, на Руси и так дальше, и так дальше, и так дальше. Это можно посмотреть, еще куча всего интересного, там с Дахарьей Афилини, про украинских казаков. Мазепа и обещал Карлу на страну. За свим козацьким народом і дочитати його восці на мірниці Мазепа пообіцяв Карлу, що стане в Україні на його бік з усім козацьким народом і дасть його армії провізію. В договорах Пеліпа Оліка взагалі інтересне, що українське государство, українські казаки тому подобне нація українська Москва всередині України розпалювала внутрішні рухи та страхи засобами мас і фракцій та підбурювала до руйнівного повстання. На це й влекляйка в Габріеля. Ніколя От, і... Там было про то, что как раз-таки Разумовский, последний гетьман, по своему происхождению был украинцем. Если вы сомневаетесь за счет того, что в Российской империи называли их там малороссиянами, южнорусами и тому подобных, можете открыть спокойно себе записки, о, ну, повесть об украинском народе тоже можно открыть сначала. Там вы прочитаете про то, что южнорус, южнорусы и украинцы это одно и то же. Также можете открыть записки... А Южная Русидия, он говорил за это, Пантелей Монкулич, что, собственно, себя украинцами называет, а малороссияне – это искусственный термин. Также в Матице Сербской 1888 года тоже можно спокойно себе найти про то, что не только там какие-то малороссы, южные и так дальше, это все украинцы, а то, что даже остальные, остальные там э, эти, ну, названия там чекасы, Запорожцы, Гали, Галичане, Русины – там, карпатские русы, гуцулы, бойки и, тому, и другие, и другие, и другие, то все относится к украинцам. Ну и вестник Европы в 1890 году, емельяна Огоновского, также прекрасно расписывает про ну, собственно, Украину и все украинское. Это таких воспоминаний просто миллиарды штук. Вот было бы желание слушать их. А также, как видим, за 10 минут тут люди заходят чисто, эм, ну, это можно их называть ботами. Они не относятся к кому не не слушает им плевать что ты им ответишь им бы чисто набросать и даже думать что их кто-то слушает на самом-то деле какие то наивные реально в комментариях могут там такие герои быть а тут ни одного слова они не могут вывести когда ты первый же факт им приводишь, сразу же как писал Якоб Ульфельд non si non si но ю сервант, де И fraudulenti procul la via veritatis, nulla Ведут себя как варвары, ничего не слушают, перебивают. Все, что, все, что там кто-то говорит, им плевать на это. Не только обговаривают то, что, то, что сами предлагают. И так дальше, и так дальше, и так дальше. Все это Якоб это описал еще в 16 веке. Вот почему нужно отключать таким Э, таким вот кандидатом таким вот примером звук потому что там ничего абсолютно толкового никогда не будет это просто просто поток по нос, просто больше ничего э, так что я вам рекомендую получить историю не позориться здесь не жить в альтернативном мире потому что даже ваша большая российская энциклопедия прекрасно знает про Тараса Шевченко про украинских казаков про украинских гетьманов и тому подобных только вот россияне что-то живут в альтернативном мире своего путинизма, расизма и тому подобное. И что с этими людьми делать? Абсолютно нет. Ну я знаю, что это как бы вот военные, и сразу видно, что там абсолютно ничего в голове нет. Вот э, тебе почитай на досуге книжечку, вот именно, вот именно эту. А потом когда прочитаешь, перейди к вот этой вот, и потом мы увидим, что с твоим лицом, с твоим лицом видишь, как ничего, собственно, не меняется. Там ноль, ноль хоть каких-то проявлений какого и и так дальше там все одно и то же. Это как бот. Давай, железобетон. Надо такое. Да, это ничего, соболезную. Дмитрия Уткина, знаешь? Да. Кто это? Первый. О. Всея Московии. Ну что там, как успехи с поиском? Ой, как там 15 квартир? Как там? Уже заплатили вам за них? Че вы на старой кухне сидите с 15 -ма квартирами? 65 или 70 лет? Сколько вам там напомните? Че такое? Настроение сегодня нет, да. Кабачки, что-то. Очень дорогие кабачки, наверное, с 15 квартир с аренды. Наверное, взяли, да? Оплату. <laughs> Сегодня что-то у вас не пошло, да? С поиском в Украине каких-то. Ну что вы так, а? <laughs> вы чего так? угорчины Все, Всьо обіділа сні общаються наконець, українце. Підписуйтесь на канал Морозенка та ставте вподобайки. Від Іван Віговський рекомендує прямо з Конотопської битви.